античеченская пропаганда по-путински в Германии. И я рассказываю про эту статью вот этого Романа Лахберга. 9 мая сего года, в годовщину, когда россияне празднуют победу красных фашистов над коричнево-рубашечниками, а граждане Чеченской республики Ичкерия уничтожение хозяевами из Москвы предателя века Ахмада Кадырова, именно так назвал чеченский президент Аслан Масхадов, его, Ахмада Кадырова, журналист Роман Лахбергер, придерживаясь уже, видимо, традиций газеты «Шпигель», одного из ведущих авторов газеты Клауса Релоутиуса, который открыто врал в статьях о Трампе и о политике США, мол, какие эти американцы ужасные, особенно избиратели Трампа. За свое творчество, коллега вот этого Романа, за свое творчество, кстати говоря, он удостоился звания журналист года CNN. Когда ложь класса всплыла, он возложил вину на редакционное давление, вынудившее его врать. Оказывалось ли давление редакции на нечистоплотного журналиста Романа Лахбергера, или его инициатива или это его личная инициатива, пока сказать трудно. Но стиль и откровенное передергивание по-русски фактов не оставляет сомнений в заказном характере статейки. Далее. Итак, начнем. Первое, что бросается в глаза в его статейке, это фотографии, сопровождающие античеченскую статейку. На фото поврежденный от взрыва автомобиль. Видимо, это должно натолкнуть читателя на мысль, что чеченцы и взрывы – это синонимы. Как специалист в области античеченской пропаганды, испытавший все ее прелести на себе лично, скажу, чисто путинский подход к делу. Ложь, перемешанная с правдой. В 1999 году, когда самая преступная банда всех времен и народов, КГБ, ФСБ, взорвала 4 дома со спящими россиянами и тем самым убила 307 людей, а затем, обвинив в этом ужасном преступлении чеченцев, используя это в качестве казуса белли, напала на нашу страну, они так же, как и журналист Роман Лахбергер, утверждали, что имел место чеченский след. Заметьте, не чеченцы, не граждане Ичкерии, так как их не было, а след. В автомобиле на фото из статьи 2016 года в Берлине погиб, как сообщила полиция, наркоторговец. И Роман Лахбергер написал: преступники не установлены до сегодняшнего дня, но следы ведут чеченскую сцену, чеченскую среду. Да, это если по-немецки тут было так. Да, очень напоминает, да, что чеченские следы ведут, это куда это годится? Мы это все проходили, уважаемый Роман. И поэтому я вас прошу, не обвиняйте нас так. Мы пережили геноцид, за который мы требуем сатисфакции до сих пор. И будем требовать и с вас сатисфакции. Потому что вы являетесь, зачинщиком нового преследования чеченцев. Да? Мы помним, как преследовались другие национальности в Германии. И я бы не хотел, чтобы сейчас мы повторяли бы судьбу тех народов, которые пережили тяжелейшую, страшную судьбу. И, пожалуйста, не обобщайте весь народ и не ведите взрыв какого-то терроризма, не связывайте вот так нагло. Да? Если есть доказательства, и не имеет значения, какой национальности этот преступник, есть доказательства, привлекайте любого, и мы будем в этом вам способствовать. Не вам лично, а правоохранительным органам Германии. Хотел бы напомнить, что единственным взрывом людей, в котором удалось установить личность террориста на моей памяти, был тройной взрыв футбольной команды Дортмунд-Боруссия, и террористом оказался не чеченец, а русский по имени Сергей В. К счастью, тогда никто не погиб, но в результате нападения испанский журналист Марк Батра был тяжело ранен в предплечье. Также был ранен полицейский, который должен был сопровождать автобус на мотоцикле. Далее. Немецкий журналист проводит параллель между незаконным оборотом в своей статье, оборотом наркотиком, кражами, вымогательствами и законным трудоустройством чеченцев в охранной компании. Последнее утверждение, на мой взгляд, конечно, имеет под собой основание. Не имея квалифицированного образования, чеченские дети войны чаще всего находят себя в строительном или охранном бизнесе. И это не секрет. Но проводить параллель между наркотиками, кражами
и вымогательствами, и потом говорить про охранное агентство, ну это просто явное просто искажение фактов. Что это как не пропаганда? Поэтому я этого человека со всей ответственностью могу назвать пропагандистом, путинским пропагандистом. Так, далее. Возвращаемся к наркотикам. Стоит напомнить, что наркобизнес со времен СССР является основным источником дохода КГБ ФСБ. Так, за последнее время были задержаны крупные партии кокаина. Широкую огласку получило дело так называемого аргентинского кокаина, около 400 килограммов, который был доставлен в Москву. Уважаемый Роман, обращаюсь, журналист, пропагандист, обращаюсь к вам. Откуда берутся эти наркотики? Вам бы знать, а с кем связаны вот эти наркодилеры, которые, даже если среди них есть чеченцы, чеченцы, которые на стороне России, который был доставлен в Москву на самолете секретаря Совета Безопасности Российской Федерации, бывшего директора ФСБ Российской Федерации Николая Патрушева, дипломатической почтой. Об этом писала Радио Свобода. В начале 2018 года в Аргентине, России и Германии были арестованы 6 человек, предположительно причастных к наркоторговле или контрабанде. Главный фигурант дела, предполагаемый организатор канала поставок кокаина из Аргентины, бизнесмен из Гамбурга, да, и бывший технический сотрудник посольства Российской Федерации в Берлине Андрей Ковальчук, арестованный в Германии, в июле 2018 года экстрадирован в Россию. Странно, да? Человек, который владеет огромной информацией и является ценным свидетелем, отдается в страну бандиту, который занимается на государственном уровне. И это произошло очень быстро, я помню эту ситуацию. Это быстро передали Ковальчука. И все, и на этом замяли. Так вот, был экстрадирован в 2018 году в Россию. Аргентинская пресса опубликовала несколько распечаток прослушанных спецслужбами Аргентины разговоров контрабандистов друг с другом и с другими людьми, из которых следует, что это был не первый случай контрабанды и что некоторые сотрудники посольства знали о ее схеме. BBC сообщила далее, в феврале 2019 года, то есть совсем недавно, власти Западноафриканской республики Кабо-Верде объявили о задержании 11 российских моряков с панамского грузового судна «Эссер», на борту которого было обнаружено, на минутку, 9,5 тонн кокаина. Затем в статейке речь заходит об исламистах, но при этом приходится констатировать пропагандисту Роману, что следствием связь между засекреченными исламистами и бандами не установлена. Засекреченные я объясню чуть попозже, ниже, почему они засекречены, эти исламисты. Видимо, о исламистах речь идет для придания большого эффекта шедевру журналиста. Но мифические исламисты, которые почему-то никак себя не проявляют в Германии, служат хорошим поводом для выдачи чеченцев на пытки и смерть, и не диктатору Кадырову, как пишет пропагандист у себя в газете, а диктатору и военному преступнику Владимиру Путину и его террористической банде ФСБ, что ни для кого не секрет. Германия уже взяла за практику, выдает на пытки и смерть чеченцев только лишь по кляузе и по запросу этой террористической банды, ФСБ. Мы об этом говорим, очень давно кричим, говорим, и мы начинаем терять терпение. Вы не можете нарушать вот так явно закон, международные конвенции, при всем при этом утверждая, что вы соблюдаете права человека. Нет, это не соблюдение прав человека, это нарушение основных норм и принципов прав человека. Далее перейдем к статье. Возникает закономерный вопрос, почему немецкие власти пишут в документах, которые выдаются беженцам о стране прибытия Россия, когда многие просят писать чеченское государство,
том числе и я об этом просил. А когда речь заходит о криминале, которого много лет создавали на территории ФРГ российскими спецслужбами, указывает Чечения. Почему так выборочно? Когда мы оттуда приезжаем, мы россияне, а когда совершает кто-то преступление, мы отдельные чеченцы. Не северокавказцы, как иногда любят называть, не еще как-то, чеченцы. Почему вот такая выборочная? Да, кто-то целенаправленно хочет нас дискредитировать. Мы категорически против дискредитации и будем всячески этому препятствовать. Мы это уже проходили. Уважаемые немцы, не повторяйте, не идите на поводу вот той пропаганды, которая уже была. Далее. К тому же в бандах, которые созданы под руководством и полным контролем российских спецслужб, чеченцев не больше русских или представителей других народов. То, что банды курируются российскими спецслужбами, неоднократно заявляли сами чеченцы, проживающие как в Германии, так и в других странах Европейского Союза, которые пострадали от этих самых спецслужб. Которые также об этом заявляли представитель правительства Чеченской Республики Ичкерия, в том числе премьер-министр Ахмед Закаев. И предлагал Ахмед Закаев наши услуги в этом деле, помощь в этом, но предпочитает иметь дело с террористической бандой ФСБ, чем иметь дело с правительством Ичкерии или с простыми гражданами. И при этом говорят, мы не хотим интегрироваться, мы хотим интегрироваться, мы хотим пресекать банду. Вот есть так называемый представитель марионетки, путинской марионетки Кадырова, здесь есть представитель, Дугузаев Тимур. Этот человек открыто говорит в эфире журналистам, что он ходит в мечеть для того, чтобы выявлять, кто является бандитом, кто является там террористом, и сообщает об этом Кадырову лично или там в посольство, с которым есть. Мы все знаем, что посольство, российские посольства, это банд-притоны, как только что мы узнали, перевалочный пункт наркотиков, так и агентура, как для вербовки, и там сидят агенты КГБ. Этот человек передает информацию. Почему этим людям позволяют это делать? Я не понимаю. Эти люди бежали от этого режима, но тут они находятся, и получается, они нас, мы чеченцы, остальные россияне, понимаете? И не надо путать чеченцев с россиянами. Почему вы это позволяете? Я не понимаю. Мы не являемся террористами. А те исламисты, которые вы тут называете, есть 200 человек, 300 человек, назовите нам этих людей. Почему эти Сергей В. взрывает в Дортмунде автобус, за это время вот эти 200 или 300 чеченцев, которых нам не называют, они не сделали ни одного теракта. Да, они потенциальные террористы, я не могу понять просто, вы мне объясните, я, может, чего-то не понимаю. У нас есть здесь общественные организации, я являюсь правозащитником, у нас в Берлине есть представительство правительства Ичкерии, но это официальный орган Ичкерии. Есть организация по совет старейшин. Мы имеем многовековый опыт влияния на нашу молодежь. Мы можем разговаривать со всеми. И если эти люди не совершили преступления, и они не являются преступниками, где уже вступает в силу законы государства, давайте мы сами с ними, дайте нам их фамилии, сведите нас, организуйте нам встречу. Мы с ними будем разговаривать. Мы уверяем вас, мы являемся вашими благодарны за вашу поддержку в Германии и являемся такими же защитниками Германии, как любой добропорядочный гражданин Германии, даже некоторые не будучи гражданами Германии. Но от нас почему-то отказываются. От рядовых, от демократически настроенных граждан, которые не входят ни в правительство Ичкерии, если не хотят иметь там с государственными структурами какие-то чеченские, чтобы не возникать там какие-то, не иметь споры какие-нибудь. Да? Но мы готовы. Но нас игнорируют. Но зато здесь действуют вот эти представители Путина. Так, возникают еще вопросы. Откуда у простых беженцев, да, в этой статье, возвращаясь к статье, возникают еще вопросы.
Откуда у простых беженцев навыки и средства для получения секретной информации от органов безопасности? Это вот этот пропагандист сообщает, что вот эти чеченские банды в Германии имеют какие-то возможности для получения секретной информации от органов безопасности. Это просто невероятно, но так нагло даже русские не врут. В статейке говорится, нет, хотя русские врут, они врут нагло. В статейке говорится, согласно отчету, в рамках проекта «Бристол» следователи столкнулись с несколькими случаями, когда члены чеченской мафии, нас даже сравнивают с итальянской мафией, да? Вот эти мафии, но только она не чеченская, это российская ФСБшная мафия, и она не имеет отношения к нам, поверьте. Следователи столкнулись с несколькими случаями, когда члены чеченской мафии получили приказы безопасности отделения полиции. Среди прочего пострадали здания, в которых размещались силы командования специальной операции и Mobile Einsatzkommando, МЭК, то есть. Вы просто понимаете, да? Человек, который приехал, не имеет образования, здесь становятся мафиями, и эти люди каким-то супер невероятным образом владеют всеми навыками. А здесь существует опасность, что преступники наблюдают за действиями полиции с близкого расстояния и получают информацию из чувствительных полицейских участков, предупреждает БКА. Это просто невероятно, как так можно российскую, это же против вашего государства происходит. Вы не можете это сказать на нас, когда реально, если это правда, что тут написано, и есть эти случаи подтверждаются, значит, это делает российские спецслужбы против вашего государства. Вы не только вредите нам, но вы также, уводя от главного виновника, вы ставите под угрозу безопасность Германии. Я просто удивлен. Господин журналист, обращаюсь к вам, вы понимаете, что без помощи профессиональных специалистов области наружного наблюдения, специальной техники, а также и навыков владения этой техникой, это совершенно невозможно. Многие чеченские беженцы не только не умеют хорошо говорить по-немецки, не говоря уже, имеют там какую-то квалифицированную в этой области образование, но даже по-русски некоторые не очень хорошо говорят, потому что выехали, была война, мы 20-25 лет в состоянии войны находимся, выехали, и кто позже приехал, они не выучили, да, в школу, кто дети, они успели выучить язык. Ну, позже кто приехал, очень плохо говорят. Так вот, далее, стоит напомнить, что чеченцы подвергаются нападениям со стороны российских боевиков не только в России и Чечении, а тут, в Германии, тут, в Европе находятся. Вот эти люди, которых вы называете чеченской мафией, по факту это российская мафия, ФСБшная мафия. Вы невероятным образом оболгали нас, подставили свое государство под угрозу. И знаете ли вы, что мы подвергаемся опасности? Я лично получаю угрозы от этих людей. И эти люди в любой момент... И далее я вам сообщаю. Стоит напомнить, так, в Вене был убит 13 января 2009 года критик гауляйтерского путинского режима в Чечении Умар Исраилов. В Германии, в городе Люденшайд, 28 апреля 2018 года на другого критика путинского режима в Чечении и блогера Минкейла Мализаева было совершено нападение в собственной квартире. Он был жестоко избит российскими боевиками, которые проникли в жилище под видом журналистов. 27 марта этого же года, 2019 года, Мализаева пытались похитить, но ему удалось вырваться из рук похитителей, и последний немецкий журналист, немецкий журналист пишет, по мнению следователей, фундаментальные отличия враждующих группировок криминальных сделок отходят на второй план. Так, например, противники и сторонники чеченского диктатора Рамзана Кадырова сглаживают, когда это имеет значение. Хочу напомнить,
что в соответствии с международным правом коллаборационизм является преступлением. Все, кто поддерживает коллаборантов, главного коллаборанта Кадырова, установленного над временно оккупированной Чеченией диктатором Путиным, являются такими же преступниками. Понимаете? И все, кто выступает, Тимур Дугазаев, там упоминается статья, газета «Режим 95», банда какая-то. Потом еще есть в Берлине какие-то банды. Я не помню, какие еще там имеются банды. Но все эти банды курируются спецслужбами России. Соответственно, эти люди для нас, чеченцев, которые просили здесь убежище, являются коллаборантами, сотрудниками с оккупационной властью. Они сотрудничают с оккупационной властью. Они преступники. По факту они бандиты. И те другие бандиты, которые с ним сотрудничают, которые не разделяют их, они являются такими же преступниками. Понимаете? Вы должны... И в связи с тем, это знаете, с чем связано? Кстати, по поводу того, что Рамзан Кадыров диктатор. Рамзан Кадыров не диктатор. Рамзан Кадыров это инструмент в руках диктатора Путина. Пожалуйста, не занимайтесь подменой понятий, которые Россия хочет на протяжении 20 лет вдолбить людям в голову. Сейчас уже вы этим занимаетесь. Вы уже вдалбливаете. И все немецкие пресса уже подхватила это и распространила вашу эту дезинформацию, что Кадыров тоже является. Кадыров инструмент, как Пригожин из ЧВК «Вагнер», который владеет инструментом. Всем владеет ФСБ, администрация Путина и непосредственно сам лично царь Путин. Далее. Международным правом коллаборационизм является преступлением. Это я уже тут вам прочитал. Установлено является. Именно из-за того, что ФРГ не признала преступление против чеченского государства в целом, да, а пошла по пути шредеризации, возникают такие юридические казусы, что нас называют, что как сторонники Кадырова, диктатора Кадырова и противники диктатора Кадырова. Надо четко распределить. Мы есть граждане Ичкерии, которые у вас просим убежище, и есть, которые не просят этого, которые являются российскими агентами. Теперь обращаюсь ко всем людям доброй воли Германии, которые не замешаны в этих грязных махинациях. Мы, чеченская демократическая общественность Германии, со всей решительностью заявляем, что мы не имеем отношения к российским преступникам любой национальности. Также мы очередной раз предлагаем свою помощь в борьбе с российскими бандитами, курируемыми путинскими спецслужбами, а также любую другую посильную помощь. И не говорите, что мы вам ее не предлагали. В том числе правоохранительные и специальные службы. Мы готовы, открыты для любого контакта. Мы уважаем ваши законы и собираемся защищать безопасность этой страны наравне с любым гражданином, добросовестным гражданином этой страны. Так, как бы мы защищали свою Ичкерию. Ревностно и рьяно. Мы в борьбе за свое законное право на государственность и суверенитет подверглись геноциду и нашли приют и защиту гостеприимной Германии и других странах Европы. Мы выражаем благодарность всему немецкому народу и просим не ассоциировать нас с путинскими бандитами, а также обратить внимание на нарушение наших прав как во временно оккупированной Чеченской республике Ичкерия, так и в самой Германии, где в последнее время мы наблюдаем попытку огульного обвинения всего народа. Такими рупорами путинской пропаганды, как Роман Лахбергер и Кристиан Осхольд и другими. Хусейн Исханов подписался, Культурферайн Ичкерия Остерай, адвокат-правозащитник Аслан Арцуев, руководитель Международной ассоциации «Мир и права человека», немецкое отделение.